С юбилеем Ингушетия, горный край, могучие башни, родина милая уголок. Всего в республиканском конкурсе детского рисунка «Моя Ингушетия» были представлены 153 работы. Участие принимали возрастные категории 7-10 лет, 11-14, 15 и 18. Свои работы для участия представили учащиеся большинства общеобразовательных организаций республики, воспитанники домов культуры, детских художественных школ, а также ребята, проживающие за пределами республики. Все конкурсные рисунки сегодня представлены на итоговой выставке в музее ИЗО. Это не просто подведение итогов, а настоящий праздник. Яркое оформление, песни, подарки, сладкий фуршет – все для юных художников. После музыкального презента организаторы приступают к торжественной церемонии награждения. Первое место по итогам голосования возрастной категории 7-10 лет занял учащийся лицея города Магаса Раян Евлоев. На конкурсе он представил рисунок с названием «Процветай, моя маленькая родина». Поздравляю тебя, у тебя первая премия. На нашем флаге же стоит вот такое солнце, и наш герб, наша птица – это орел. Я решил, будто бы из герба вылетает орел. Конкуренты у тебя были сильные. Ты рассчитывал получить первое место? Нет, потому что когда мне сказали, что 160 участников, а у меня вообще не было надежды. А второе место заняли сразу две девочки. Такое решение вынужденно приняли члены жюри. Так как выбор был невозможен, обе работы были одинаково достойны призового места. Я здесь нарисовала горы и башню. Какие сейчас впечатления у тебя? Расскажи. Очень хорошие и приятные. Члены жюри делятся. Выбирать было нелегко. Все участники детского конкурса ответственно подошли к выполнению поставленных перед ними задач. На каждой из работ представлены отличительные особенности Ингушского края. Дети постарались максимально воспроизвести величие и неповторимость наших гор и башен. Тем не менее, лучшие из рисунков комиссии отбирались по ряду критериев. Чувствовали они формы, Дети, вы же сами видели, насколько они гномики, близко к реализму все это было. Естественно, мы взяли так, правильно рисунок, второе, значит, палитра, и третье, значит, у нас было возраст обязательно. Абсолютно точной по тематике конкурса, оригинальности идей и техники исполнения стала работа Амины Акталиевой. В возрастной категории 11-14 лет она заняла первое место. Девочка уже более 6 лет занимается в детской художественной школе Карабулака. И свое будущее тоже непременно планирует связать с кистью и холстом. Когда я узнала о том, что в Музее изобразительных искусств проводится такой конкурс к 30-летию Республики Ингушетия, я решила в нем поучаствовать. Идею этого рисунка я запомнила, когда была в горах и увидела маковое поле, и решила этот фрагмент перенести на свой холст. Я не ожидала, что получу первое место, так как конкуренция была большая, и кроме моей работы было очень много других достойных работ. Всего в каждой возрастной категории организаторы определили по 3 призовых места. За каждое первое вручили 10 тысяч, второе место 5 тысяч и за третье 3 тысячи рублей. Но вниманием в зале никого не обделили. Всех участников удостоили памятных дипломов и сладких подарков. Участием остались довольны и дети, и родители. Вот мой рисунок. Я очень люблю лошадей и горы нашей республики. Такие конкурсы очень вносят большую пользу для подрастающего поколения, так как они изучают и прошлое своего народа, они понимают, что у них есть корни, что у них история древнего народа, они изучают также. И также, мне кажется, они совершенствуются. Республиканский конкурс детского рисунка «Моя Ингушетия» проходил с 15 февраля по 15 апреля в честь 30-летия возрождения республики. Его организатором выступил Государственный музей изобразительных искусств Ингушетии. Работники учреждения делятся. Активность детей превзошла их ожидания. Хотелось бы отметить, что дети очень активно участвовали в этом конкурсе, присылали свои заявки, рисунки. Чувствуется такой патриотический подход к своей родине, такой патриотический дух. Это, конечно, радует, что детки вот так очень отзывчиво откликнулись на этот конкурс.
Организаторы конкурса убеждены, такие акции формируют бережное отношение к исторической памяти, истории, традициям, культурному наследию региона, воспитывают чувство любви к своему народу, ну и, конечно, являются ознаменованием 30-летнего юбилея возрождения Ингушетии. Я хочу, чтобы в дальнейшем проводили такие конкурсы, и надеюсь, что наша любимая республика будет процветать. Поздравляю с 30-летием жителей нашей республики. Диана Дударова, Марга Здиев, Новости 24.